Да, я сказала, сейчас небольшой сюрприз. Вот не ожидала я, что меня захотят поздравить даже поэты Санкт-Петербурга, да. Вот послушаем с большим-большим удовольствием Сергея Гонигсберга. Всем привет, для меня этот вечер и день рождения Ланы стал в подлинном смысле днем ее рождения, потому что это было ее рождение, но в моем мире, и открытие для меня такой замечательной девушки, женщины, и такого теплого и душевного места, каковое мы здесь обретаем. Хотя когда-то в детстве я помню, что я сюда приходил, и здесь даже так же шмонали на входе, вот, и, по-моему, даже так же не было пива, поэтому это в своей не погружение в детство, и я очень рад, что Марина меня сюда привела и дала возможность оказаться здесь и услышать Лану, потому что даже говорят, что сторожилы этих мест редко слышат, как Лана выступает, и что она все только ведет. И нужна ведь колоссальная выдержка для того, чтобы вести, давать слово другим, и при этом самому так редко показываться, хотя действительно потрясающие стихи и потрясающее выступление. Когда-то я ехал тоже на день рождения. У нас есть такая местность не туристическая, бульвар Новаторов. Вот, и я вышел из метро и пытался произнести фразу: «Скажите, пожалуйста, где здесь бульвар Новаторов?» Но у меня не получалось ее выговорить почему-то никак. Я написал скороговорку на букву «Р». Ревнивый Рома ропщет, где моя Рената? Бульвар Новаторов, рассвет, роса, ракеты, смертельно раненый горбатый запорожец раздрязгивает утреннюю хмарь, сверкает у метро костер пиратский, разогревает с потрохами варево, окрашивает сигаретный ларь. Рябой рассвет ряды кикимор прячет, растягивая мерзлые персты. А на другом краю Петрограда ржавеют разведенные мосты. И радио рвет миллионократно от рикошечивая средь кривых дворов. Ревнивый Рома ропщет, где Рената, бульвар Новаторов, рассвет, краса костров. Браво! Браво! Ну, посмотрите вам. Поэтому с отпечатанной в Питер, в Петербурге бумажки. Называется «Любовь просветленного». Жизнь без тебя была бы пустотой, буддийской и сверкающей в придачу. В поездках в лес, на фесты и на дачу, в невольных возвращениях домой. В привычных грезах, сказочных мечтах, которые несбыточностью манит, в метаниях меж видов наркоманий, попыткой погасить куражем страх, такая жизнь была бы колесом, бессмысленным в веках перерождением и в самоощущении растением, потом котом, растением, созвездием, цветком, всем просветленным очевидный круг. Вблизи на жерди выставил мне пряник забавным отклонением в программе, давно уже заезженный мой друг. Познанием секретов для людей, никчемных, но маняще недоступных, в попытках нервных вспомнить их поутро, под утро переначить в правильный хорей, жизнь без тебя была бы просто так, дурною бесконечностью галактик, чередованием чакр, ионов, практик, выкладывая душу на верстак, дабы точить, пилить, сверлить отверстия, чтобы обстрогать, дабы впихнуть в ничто. Но как прекрасны будут тексты в песнях, которые я запою за то. Однажды я был на одном фестивале, и там в жюри был православный священник, и там было задание написать стихотворение, в котором, ну, будет встречаться несколько слов, которые там должны были быть обязательны, и среди прочих там было слово «Бог».
Но, будучи православным, я не мог, будучи православным, но при этом все-таки художником, да, я не мог не выпендриться и употребил его во множественном числе. А еще там было, эти слова писали какие-то солдаты из военной части, поэтому там, среди прочего, был билет домой в качестве одного слова. Нам наши боги странные выдали билет домой, где рев горцующие струи, где плачут и вы, наклонясь в ручей, да губы лошадей к воде прильнули, бредя в железных шумных поездах, вагонами сквозь тамбуры глухие, скорбим все об несбывшихся мечтах, да видим за окошками Россию. Утраченная мира чистота сквозит в окно ромашкой переспелой, гадаем, то ли любит, то ли да, или нет. И земли наши опустили, запляшет конь копытами в раздрай среди пределов изведенной степи. Под похмелье лязг подков собачий лай, сердца в бронежилетах, тело в скрепах и раковин немила чистота, и лязганье моторов очертело, и прах, летящий по ветру к звездам, все кружится над пьяной алькуменой, и мы, прижавшись к вскопанной земле, презрев глубь бетона крошево шальное, сидим и ждем, когда же, наконец, он выпадет, билет живой, домой нам. Следующее стихотворение имеет два эпиграфа. Есть такой крымский современный философ Денис Добродар, который учился в Москве и вообще жил в Москве, и свалил из нее и сказал, что навсегда и ноги его в Москве больше никогда не будет, несмотря на то, что где-то в дебрях Москвы стоит его микроавтобус, и он может приехать в Москву его забрать. Но он сказал, что лучше остаться без микроавтобуса, чем хотя бы на минуту еще появиться в Москве. Ему принадлежит такая фраза, как «Все мы жертвы рок-н-ролла». Следующий эпиграф, второй эпиграф из питерской поэтессы Яны Чернявской. «Я продан тьме за несколько монет, но выкуплен за первой литургией». И все это называется «Поколение рок-н-ролла». Мы были поэтами тления, блистала на солнце слизь. Все наши стихотворения помойной рекой лились, глотая портвейн из горла и славя скитальца джа, мы одухотворяли Мордор и бегали от ножа, и сами его носили за пазухой между строк, мечтая о той России, которую отнял рок. Мы странствовали по впискам, грибы добавляли в чай, то ползали низко, то к близким звездам в видениях мчась. Мы были вовне эпохи, точнее ее межей, и если шли на Голгофу, то тайной тропой своей, любимой, сладостно верной, присыпанной порошком, журчали ручьи портвейна по склонам ее, и звон бутылок играл нам песню о том, что придет рассвет. И нам было интересно распять себя на кресте. Вот Бог наказал за гордость, остались мы неудел. И тихо бормочет в бороду тот, кто когда-то пел, не чуя подмерный шепот, святой ли он, негодяй. Мелодии душу полнят, нам выхода не найдя. Так где же найти мне слово, чтоб сдвинуть земную ось на звездочку ту, с которой в тебе все Русь сорвалось? По что нам мешает скверно заглядывать в небеса? И я осквернен, наверное, пишущий это сам. Так нам, певцам, увидание, вечно смотреть в закат. Нам красят лучи его здания и вдаль уходящий тракт. Нам сказка живет в опилках, обманчивые миражи. Сверкает стекло бутылки, и мы продолжаем жить. Юродивые у Бога, у черта ли в должниках, но выгублены немного, не так все, не так, не так. И снова ползем проспектом, и снова придем тропой. Ну где там, ну где там, ну где там, избранный город мой. Браво, отлично, это было супер. Браво.
Браво!